захоронение временно неопознанных защитников нашей Украины. 11 тел. В моргах Днепропетровска находится 77 тел и останков неопознанных наших защитников. Проведено описание всеми соответствующими службами. Все, кто приезжает, информация отдается. Но я хочу сказать, очень важно сейчас собрать всю информацию, все свидетельские показания участников боевых действий по всем событиям Шахтерск, Зеленополье, Иловайск, Старобешево, Саур-Могила. И очень важно, чтобы каждый защитник, он был найден, были найдены останки и с почестями мы провели их последний путь, отдав всю дань уважения, на которое они заслужили. В учреждениях бюро судебно-медицинской экспертизы четко отработана система, по которой э, производится весь необходимый сбор э, генотипов, материалов, для того, чтобы в дальнейшем можно было провести необходимые экспертизы и идентифицировать э, личность создана база, на которой по каждому лицу имеются все биометрические данные. То есть создано в этой базе на каждое лицо отдельное дело. Все материалы необходимые, биометрические там находятся. И полностью все, все необходимые данные, при котором при Установление возможных родственников, от которых также будут отобраны э, генотипы, будет произведена экспертиза и можно будет идентифицировать это лицо. После установления личности погибших, которые уже захоронены, родственники имеют право либо э, непосредственно уже обратиться к тому месту захоронения, либо принять решение о перезахоронении.